Посмотрите, какие прекрасные пирожки я сегодня испек. Это пирожки с картошкой. Картошка с жареным луком и с салом. Да смотрите, какая прелесть. А запах вкусно отсюда выходит. Аппетитный. Если вы хотите узнать, как я это сделал, оставайтесь на моем канале, я вам все покажу. Всем привет и добро пожаловать на мой канал. Сегодня мы займемся выпечкой. Что-то мне так захотелось жареных пирожков с картошкой. И я решил это сегодня сделать и также поделиться с вами на видео. Показать, как я буду делать. Итак, приступим. Здесь я взял 3 больших картошки, вычистил и поставим вариться. Соль не добавляю сейчас. А тем временем я взял маленькую кастрюльку, другую. Туда накрышим немножко сала. У меня немножко сала есть. Так, сало мы покрышили. Теперь туда в маленькую кастрюльку. Все мы засыпем. Включим газ и пускай потихонечку начинает жариться. А тем временем я взял одну луковицу, почистил, покрышим и тоже жарится. Туда отправим вместе с салом. И теперь отправим туда же сало, все это нашу лук. Конечно, помешиваем. Итак, наше сало с луком хорошо поджарились. Смотрите, как красиво все выглядит. Золотистый цвет лука. И сало настолько... Запах на кухне бесподобно вкусный. Итак, больше я жарить это не буду. Теперь мы подождем, как наша картошка сварится. И тогда мы потолчем картошку. А в это время я сейчас приготовлю все к нашему тесту. Итак, пока наша картошка варится, чтобы не терять время, давайте замесим тесто. Я взял пол-литра теплой воды. Добавлю одно яйцо. 1 чайную ложку соли. Четыре чайные ложки сахара. Потому что сахар поможет подниматься дрожжам. Я высыпаю всю нашу просеянную муку. Сейчас я здесь добавил 600 грамм муки. Но если понадобится, мы всегда еще добавим. Будем смотреть. И сюда же я добавлю сухие дрожжи. У меня сверху не оказалось, так я сухие добавлю. Так. И пускай потихоньку она замешивается. Итак, наше тесто немножко жидковато. Я добавлю еще 100 грамм муки. Итак, наше тесто замешивается очень-очень хорошо. И теперь я добавлю туда масло. Четыре ложечки. 3, 4. И продолжим замешивать.
Итак, картошка у нас сварилась, я отцедил от воды. Теперь мы добавим сюда наш жареный лук с салом. Молотого. Соль пока добавлять не буду, потому что сало само по себе соленое. Мы протолчем и посмотрим, если надо, нам соли там и добавим. Немножко добавим туда масла. Теперь я попробую немножко на соль. Да, нам надо немножко соли. А теперь мы немножко так сравняем здесь. Накроем и пускай остывает. Итак, тесто у меня отстоялось. Как хорошо поднялось. Посмотрите. Какая прелесть. Тесто доходило у меня примерно 2 часа. Еще один раз я уже нажал, чтобы оно спустилось вниз. У меня масло нагревается. Начинка у меня остывшая здесь. И начнем. Я сегодня хочу попробовать один раз сделать без всякой муки. Потому что тут я посмотрел на YouTube, очень много делают с муки только все на масле. Я сегодня тоже хочу попробовать, как у меня получится только на масле. Так что я руки немножко сейчас смажу маслом, чтобы тесто мне не прилипало. Так. И... как у меня тесто хорошо. Это тесто сейчас мы на стол. Посмотрите, какое эластичное. Какая прелесть. И теперь я начну делать маленькие кругляшки, просто отрывать. Так. Я делаю все руками сегодня, без всяких скалок. Я ничего сегодня не пользуюсь здесь. Просто интересно самому, как тесто у меня будет слушаться и как у меня пирожки будут получаться. Я знаю, кто-то недавно на YouTube, я посмотрел, делают манты или что-то такое было. Мне так понравилось, как они делали. Я решил тоже сегодня попробовать, но я решил сделать как пирожками картофельными. Даже тесто уже здесь на столе у меня поднимается. Что очень самому интересно, что же у меня здесь так получится. Я никогда таким образом не делал. Ну, как я уже объяснял много раз на видео, я иногда люблю делать эксперименты и посмотреть, что же у нас на самом деле получится. Так, теперь мы картошечку заворачиваем. Вы знаете, сейчас я вам скажу, что в данный момент мне нравится работать с маслом вместо муки, потому что я знаю, что я муку немного не положу сюда. Только, конечно, надо не забывать наши руки прорабатывать масло. Знаете, какая... Сейчас скажу вам точно, мне это дело нравится, как получается с этим тестом. Посмотрите. Теперь единственное, что мне интересно, как тесто само поведет себя, когда мы начнем жарить. Итак, я сейчас делаю эти пирожки. И
Как начну жарить, мы с вами встретимся. Итак, наше масло подогрелось. И теперь мы будем опускать наши пирожки в масло жариться. Посмотри, какая у меня красота получается. Какая прелесть. Вы знаете, они все здесь расплылись, как у меня пончики. Честно говоря, я пока результатом очень доволен. Конечно, они переворачиваются, не хотят на одной стороне находиться, но придется поддерживать немножко. Но мне просто интересно, что же у меня здесь сейчас получится. Но по тесту скажу, тесто получилось шикарное. Потому что самое главное, чтобы у меня сейчас тесто пропеклось, потому что не забывайте, наша начинка уже была готовая. Пирожки сами уже хрустящие. Я даже пока вот сейчас их так шевелю, прямо чувствуется, что они хрустящие. Я думаю, что эту партию я вот сейчас вытащу. Так. Переложу на бумагу. Итак, смотрите, какие у меня шикарные пирожки получаются. А давайте я сейчас попробую один. Посмотрим, что же у нас на самом деле получилось. Итак, я возьму один. Посмотрим. Хрустит. Посмотрите, какая прелесть. Они еще горячие. Ух, горячие. Вы смотрите, насколько оно поднялось все. Давайте попробуем. Настолько вкусные получились. Вы знаете, настолько довольны этим тестом тоже, что дай бог той женщине, кто поделилась этим рецептом. Я немножко этот рецепт поменял, но вы знаете, это просто прелесть. Смотрите, лучше, чем покупные. Ну, ладненько, теперь встретимся, как я все это испеку. Вот такая прелесть у меня сегодня получилась. Сколько вкусных, аппетитных пирожков у меня. Это просто прелесть. И запах на кухне, это вам не передать. Итак, сегодня у меня маленький эксперимент тоже получился. Я испек пироги, не пользовался мукою, когда их заворачивал, а все делал на масле. Это первый раз я такое сделал. И также это тесто я сделал первый раз тоже, потому что кто-то мне на этой неделе на интернете очень много делали пирожков, я видел. И что-то мне самому захотелось. Да, это не мой рецепт теста, но я это тесто рецепт немножко изменил под себя. Думал, что так как мне больше понравится. Так что я надеюсь, что вам дал какую-то идею. Может быть, вы тоже захотите испечь на ужин к своей семье. Или порадовать своих друзей, знакомых, или кто-нибудь вам в гости придет. А на этой ноте хотел бы с вами попрощаться. Пожелать вам самого наилучшего. Не болейте и берегите своих близких. А самое главное, всем нам мирного неба. И пока-пока.